лесном царстве, в беличьем государстве, случилась однажды небывало сильная гроза. Хлестал поток ледяного града, а уж какой ливень был, реку Мая такое увидишь. Досталось тогда птичкам и зверушкам в такую непогоду. Плакали иголочки на деревьях, мириады градинок засыпали ухоженные тропинки. Стонала привыкшая к любой погоде любимая кормушка зверей. И даже лесной дом настороженно прислушивался к грохоту по его крыше. И когда стих дождь, успокоился ветер и выглянуло солнышко, решили птицы, звери, жучки и паучки просить помощи у Андрея, создателя этой сказочной страны. Послало местное братство на поклон к Андрею старого мудрого ворона, живущего уже не одно десятилетие в густых ветвях раскидистой сосны. Кар-кар! Просим помощи у тебя! Наведи порядок на нашей земле! Воссоздай красоту и уют на лесной опушке. Позаботься о пушистых и пернатых друзьях. Защебетали, застрекотали, зафыркали и остальные звери-птицы в знак согласия и одобрения слов мудрого ворона. Заволновался Андрей, затревожился. Принял близко к сердцу беду неслыханную. Начал думу думать, да решение принимать. Как помочь лесному народу? Да неужто не помогу? Неужто не справлюсь? Осмотрел ущерб, нанесенный грозовым да ливневым ненастьем. Оглядел старые кормушки. Замерил высоту да длину. Обошел все места до деревья и стоптал много тропинок и дорожек. Долго он ходил, бродил, искал и подыскивал, и, наконец, решил быть настоящему чуду, современному, необыкновенному, удобному и светлому. И на следующий день ранним утром под щебетанье первых птах принялся творить волшебство. Стучит лихой молоток, жужжит трудяшка дрель шуруповертом дивным, шуршит кисть сказочная, лесенка для белок собирается, канатовая дорожка с узелками привязывается. Новая кормушка собирается. И свой терем, теремок, живой, да из дерева созданный, не обошел своим вниманием Андрей. Стены новой красочкой напитал, крыльцо новыми досточками замостил. Вазоны яркими да нежными цветами украсил. Сама природа помогала да поддерживала Андрея во всем. Золотистыми теплыми лучами ласкового солнышка, необъятной синевой чистого неба, дружеским шелестом листьев деревьев. Время за трудами творческими да увлекательными не прошло, а пролетело. Белки да ежики с любопытством и нетерпением наблюдали за работой из травы да из-за елок. Птицы пролетали, ужики проползали, разглядывали да примечали все улучшения в своей лесной усадьбе. И, наконец, настал тот день, когда все дела завершились.
а строительный и погодный мусор исчез без следа. Все было готово к встрече лесных друзей. Лесенки развешаны, кормушка установлена, цветные флажки заняли свое место во флагштоках. А веселые радужные шарики надуты и развешены, создавая особое праздничное настроение для всего счастливого лесного братства. Как мечталось, так и сталось. А еще мне сказать осталось. До свидания. Спасибо за внимание. Вот тут и сказки кончились.